Всем доброй ночи, точнее, всем раннего утра, без 25. Если честно, дорогие друзья, снимаю этот ролик из последних сил. Думала, что смогу больше сегодня снять. Нет, провела сегодня чистку больным людям, и у меня началась такая мигрень. И я не в состоянии. Я сейчас снимаю и ложусь отдыхать, потому что я чувствую, что это ничего хорошего мне не даст, если я сегодня не отдохну. Итак, я думаю, что нет нужды говорить о том, что вообще каждый человек, каждая живая душа в этом мире, во Вселенной нуждается в любви, нуждается в заботе о себе, и это нормальное желание каждого человека. Мне иногда говорят: ой, вы знаете, я так боюсь вам сказать, я бы хотела найти себе пару. Ну, вы знаете, дорогие друзья, я просто не люблю, когда женщины думают нижней частью мозга. И не люблю женщин, которые заняты тем, чтобы возвращать какого-то мудака, предавшего их, вместо того, чтобы думать о своей карьере, о своих детях, вообще о своей жизни, о себе самой. Но если вы, в принципе, готовы к новым отношениям, если вы хотите создать семью, если вы уже определились в своей жизни, то почему бы нет? Здесь ничего такого нету. Именно поэтому я вам дарила много ритуалов. Выйти замуж, призвать в жизнь мужчину и так далее. Потому что я знаю, что если силы вам дают этого человека, то этот человек не может быть плохим. Плохого человека силы судьбы вам не дадут. Они не призовут в вашу жизнь плохого человека. Итак, этот ритуал, он очень сильный, поэтому я и отмечаю. Очень сильный, чтобы люди, прежде чем делать, задумались, что это нужно делать правильно, как положено, чтобы все получилось. Если вы хотите, чтобы получилось. В принципе, все ритуалы сильные и достойные внимания. Но есть ритуалы, которые по силе намного мощнее. И если правильно сделать, они очень быстро срабатывают. Делится этот ритуал на 3 части. Во-первых, 3 ночи кряду вам нужно будет очистить дом и себя этим ритуалом. Вообще лучше перед тем, как сделать этот ритуал, несколько дней провести чистку. Не есть мясного, чтобы ваш организм был очищен, более готов энергетически. То есть мясо в любом случае это иная плоть, и желательно обойтись без этого. Перед этим сделать просто чистки. Может быть, соляной столб, зеркальная чистка. Немного привести себя в порядок. А потом 3 ночи вам придется делать следующую чистку. Во-первых, вам нужно взять абсолютно новую рубашку или новую футболку, неважно какого цвета, и носить 3 дня. Ну, естественно, если вы будете купаться, снять и снова носить. То есть 3 дня эта футболка должна быть на вашем теле. Далее. Вот все эти ночи кряду вы должны провести этот ритуал чистки. Подготовить себя, свою судьбу к замужеству. Что вам для этого нужно? Для этого вам нужно найти можжевельники и шалфей. Вы можете купить, это продается иногда и в аптеках, это продается и в специальных магазинах. Это можно пойти сорвать в конце концов. Но шалфей не знаю, где найдете. Можжевельник найдете, наверное, дерево. Высушить. Или заказать. Есть сайты, они привозят.
окуривать нужно вместе. Здесь готовые. Вот видите, можжевельник, шалфей. Это, то есть готовая трава. Можно взять и делать. Раздражает мне этот цвет. Все. Далее. 3 свечи. Вы должны окуривать помещение, начитывать 3 раза, потом оставить догореть и траве, и свечам. На следующий день вот все, что осталось от свечей и от травы, посыпать в черную материю, отнести под дерево, оставить 3 монеты, молча уходить. 3 ночи кряду вы должны это делать. Во-первых, пока вы не уберете определенную часть этого негатива и закрытости из вашей судьбы. Но, естественно, я не говорю о том, что люди, которые провели ритуалы, да, люди, которые ко мне обратились, например, если эти люди решат это сделать, у них получится сильнее, чем человек, который просто первый раз взял и сделал. Потому что люди, с которыми я работала, уже очищены, в принципе, убраны. Им просто это усилить и призвать в жизнь мужчину. Второй момент. Значит, ходите по дому, читайте 3 раза, это все оставляйте. На следующий день огарки свечей и остаток сожженной травы относим под дерево, в черную материю желательно. Положили 3 монеты, молча ушли. 3 ночи чиститься и 3 дня откупаться. Следующий день откупаться. Значит, в общей сложности вам нужно 9 свечей и вот определенное количество шалфея и можжевельника каждый день. Второй этап. Когда эти 3 ночи начитали и 3 дня откупились, на 4-ю ночь, к концу 3-й ночи, снимаете с себя эту рубашку, стелите на черный алтарь, зажигаете 3 свечи и начинаете по всему дому подметать весь мусор. Прям ночью. Вот подмели весь мусор, посыпьте этот мусор на эту рубашку. Да, это все означает ненужность из вашей прошлой жизни, которая должна уйти из вашей жизни. Значит, пока горит свеча, подметайте весь мусор из дома и сыпите на эту рубашку. Завязывайте эту рубашку крест-накрест, в общем, узелок. Читайте сверху 3 раза и оставляйте до утра. Эти свечи должны догореть. На следующий день с этими огарками свечей берете, значит, этот узелок, берете водку и вино и уходите в лес. В лесу нужно это все закопать, зажечь 1 свечу, прям закопать в землю, зажечь сверху свечу, с одной стороны полить водкой немного, с другой вином, и эти 2 бутылки поставить прям рядом, друг с другом. Начитать кое-что, после чего вам нужно будет, наверное, придется в аптеке купить вот это вот приспособление, которым, значит, кровь берут на анализы, да? Как он там называется? Я уже забыла. Каким-то образом он называется. В общем, тыкать палец, капать кровь на эту землю, где вы закопали, прочитать, отвернуться и уйти. Ничего не надо больше оставлять и делать. Да, вот такой ритуал. Не такой уж сложный, средней, скажем так, сложности, но зато, если все правильно сделаете, за короткое время выйдете замуж. Это уже проверено. Итак, первый день читаем.
то есть первые 3 дня шалфей и можжевельник зажечь, 3 свечи, ходить по дому, окуривать. На всякий случай рядом держите воду в какой-нибудь емкости, потому что это такая вещь. Трава имеет такую особенность, она может... Звук был какой-то здесь. Ну ладно, ничего. Ну, мало ли, трава может загореться слишком уж прям активно и агрессивно. Читаем. Духи Диви, духи Нави, призываю вас, заклинаю вас, придите в мой дом, гоните беду, тоску, маяту, бабское одиночество, да проклятое отчаяние, гоните прочь в черную ночь злые духи из моего дома, из моей судьбы. Шалфей да можжевельник, пара друженка, их сжигаю, да духов призываю. Да прошу их, да заклинаю. Снимите с меня перекос бабский, святое, отнятое, на судьбе распятое, бабье одиночество, да долю горемычную, да горькую судьбинушку, как дым развейте, печать одиночества навеки разбейте. Вы мои ключники, духи Дивии, духи Навии, отныне и навеки одиночество горькое я оставляю и новую долю, счастливую долю себе принимаю. О духи Дивии, о духи Навии, перекос бабский, унесите прочь, да судьбу мою воскрешите. Воскресите, извиняюсь. Отныне не звать, да не скучать, а мужскую плоть и плотскую страсть с любовью познать. Заклинаю я, заклинаю я, заклинаю я. Ключ, замок, язык, истина. Все, зажгли, 3 раза прочитали, оставили все догореть. На следующий день в черной материи выносим под дерево 3 монеты, разные можно номинал. Молча отвернулись, ушли. Следующую ночь точно так же днем откупаемся. Значит, к концу 3-го дня снимаем рубашку ночью, зажигаем 3 свечи, читаем, то есть убираем весь дом, весь мусор заметаем и в рубашку туда завязали узелком, прочитали 3 раза. Все, на следующий день это все уносить в лес. Так, 2-й этап. Зажгли свечи, разложили рубашку или майку или футболку на черный алтарь, начали подметать весь дом. Весь этот ссор, весь мусор туда. Завязали узелком, читаем 3 раза. Все, что выметано, очищено, и дом мой, и судьба моя от мытарства и заклятия, отныне, что меня мучило, с меня скинуто, откинуто, кручина и маята, одиночество, безбрачие и беда и суета. Отныне старую судьбу ссором из дома отдаю, а новую себе взамен беру. Что словом заклято, силой услышано, духами исполнено, так и будет. Заклинаю. Все, прочитали 3 раза, оставили свечи догореть. На следующий день с огарками свечи, с этой рубашкой относим в лес или в лесополосу. Попросите кого-нибудь с вами прийти, если боитесь. Но предупредите, что всю обратную дорогу человек с вами разговаривать не будет. Пока вы, например, дойдете до машины, поедете домой или куда вы собираетесь. Вот когда выйдете, дойдя до определенного места, откуда вы должны уже поехать, с вами говорить не должны. Или одна поезжайте. В своем огороде это копать нельзя. Потому что это одиночество, которое вы выносите из дома. Закопать в лесу,
С одной стороны вылить водку, с другой стороны вино, ну, какую-то часть. Ставить эти бутылки вместе, зажечь свечу и говорить: старую судьбу похоронила, со своего плеча одиночество смела, в земле оставила, а ныне зову и призываю ту душу, что для меня уготована. Спеши ко мне, приди ко мне, я готова тебя принять. Далее капайте кровь и читайте. Как каждая живая душа имеет пару через туманы, через тьму и свет, спеши ко мне, к моему порогу. В мою жизнь верный, любящий супруг. Кровью своей призываю, ведите его духи ко мне. Да будет услышана моя мольба и исполнена, заклято. И молча уходите. И через некоторое время вы увидите, что у вас в жизни произойдет. Уже не первый случай и не второй случай, когда я вот таким образом выдаю замуж наших девчат. И вас выдам. Не переживайте. Да, замуж выйти, знаете ли, не проблема. Вот потом их гнать из жизни нелегко очень. А замуж, пожалуйста, я вас выдам. Идите на здоровье. Как моя бабушка говорила, там конфеты раздают, и вам дадут пару штук. Всем удачи. Что-то я сил набралась, может, еще что-нибудь снять. Не, ладно, отдохну, хорошо, хватит. Духов призвала и прям головную боль сняло рукой. Но все же, наверное, отдохну. Извольте, батюшка, мне отдохнуть. Всем удачи и всем верных мужей.